Психологи бьют тревогу. Появилась даже новая форма расстройства – покупательский невроз. Когда навязанная реклама, и люди не понимают, и у них есть ощущение навязанное, что надо менять бесконечно. И они с этим не могут справиться. И без этого наша жизнь плохая, мы никто. Особенно это видно на примере телефонов. Делать селфи, ватсапиться, зависать в соцсетях. Чтобы как все, чтобы не хуже других. Вот что хотела 23-летняя Ольга Санжарова из города Волжский. В сентябре 2013 года Санжарова приобрела в кредит дорогостоящий мобильный телефон. При этом заранее знала, что она не имеет постоянного источника дохода. У Ольги не было ни работы, ни жилья, но был новенький смартфон. Расставаться с ним она не желала, и искать работу тоже, ведь к тому времени находилась на 5-м месяце беременности. Выход из ситуации подсказали на местном рынке. Вот тут, среди дешевой парфюмерии и китайских шмоток, местный коммерсант предложил девушке решить ее проблемы. Он погасил за Санжарову полностью кредит по приобретению мобильного телефона. В обмен на ребенка. Будущая мать Ольга Санжарова и коммерсант Николай Калмыков договорились и стали ждать родов. В декабре 2013 года Санжарова госпитализируется в родильный дом города Волжского, где рожает абсолютно полноценно здорового ребенка. В последующем, буквально в течение 3-4 дней, это с 26 на 27 декабря 2013 года, Санжарова выполняет свои условия договора и передает ребенку Калмыкову. Ребенка продали. Балашова Марина Павловна, она здесь где-то живет? А, это вот здесь. А это вот. Вот, смотри, синяя крышка, вот. А, все. Это братья, племянники, вот они, все родственники у нас, видишь, заходят. Вот они, все родственники. В этой семье провел свои первые дни жизни маленький мальчик, от которого мама отказалась ради смартфона. Все свои, все свои. И забрала этого ребенка в семье. Он здесь жил у вас? У меня жила он. Я забрала 31 числа ребенка, а забрали у меня 2 числа. Через неделю после родов горе-мать и новоявленный приемный отец были арестованы. Обоих суд приговорил к лишению свободы за куплю-продажу человека. Моя мама сдавала им комнату. Они жили с мужем вдвоем. Жила с мужиком здесь. Ну, с мужем, с гражданским. Родила и продала. Вот, и все то, что я знаю. Мужа после суда никто больше не видел. Ольгу лишили родительских прав, а судьбой малыша занялись органы опеки. И дальше мы приняли все возможные меры для того, чтобы устроить этого новорожденного малявку именно в семью. Потому что это приоритетная форма устройства. Ну, собственно говоря, мы его и устроили. Жена осужденного Николая заявляет, что ребенка они не покупали, а хотели усыновить. И даже документы начали собирать. В опеку насчет этого ребенка. Поскольку вот она вместе с Николаем, вот она с опеки справка, вот она свидетельство, которое я получила в опеку. Вот она справка, которая была с Николаем записанная. Вот он Николай, который я прошла. Николай не успел этого проходить. Продать ребенка за новый гаджет – это, конечно, нечто из ряда вон выходящее. Но вот покупка бытовой техники в кредит, что называется, на последнее обычное дело. Причина не в том, что это нужная вещь. Экономит время и силы. Нет, просто маркетологи нас убедили в том, что это круто. Этот телефон дороже телевизора. Вот такой диагонали. И это никого не удивляет. Потому что это бренд, это модно. Сейчас уже принято встречать не по одежке, а по гаджету. Гламурная вечеринка. Здесь собрались сливки общества. Все как один держат в руках новинки рынка мобильных телефонов. Какой у вас телефон?
последний. Ну это да, самый последний сейчас вроде как. Ну я всегда почему покупаю самые обновленные телефоны, потому что тут камера самая хорошая. Для меня важна камера. Вот от самых первых, которые появились, до самых супер последних, которые я еще показываю, когда у многих его нет, и на меня все на меня смотрят как на крутого перца. Ну я разбираюсь неплохо в них. Я пользуюсь практически всеми приложениями, которые есть. Вообще это логично, ведь люди здесь собрались занятые. Они, наверное, пользуются всеми новейшими разработками. Для того и покупают. Тогда спросим у них, что принципиально нового появилось в их телефонах и как они этим пользуются. Вот в этом телефоне что принципиально нового от предыдущего? Открывается, никто не сможет открыть без меня. А в 5 сразу не было? Я имею в виду, тоже отпечаток был, да? Так, сейчас я подумаю, что тут есть. Я стараюсь, всеми старыми приложениями пользуюсь. Ну, последнее, которое я закачал, дало возможность мне запарковаться рядышком. И заплатить парковку. Ну, это не важно. Что в нем нового? Скажи мне, пожалуйста. Ну, он по функциям тут добавил всяких по мелочам, сильно не отличается. Не хуже снимал, да. То есть я не знаю, зачем я выкинул 50 тысяч рублей. Оказалось, большинство даже не знает, что принципиально нового есть в аппарате, за который он выложил кругленькую сумму. А те, кто знают, не пользуются этим, потому что без надобности. Я не всеми функциями пользуюсь, все-таки блондинка, человек такой ограниченный, но, тем не менее, я стараюсь каждый раз что-нибудь новое, и, к счастью, научно-технический прогресс опережает мои способности его осваивать. Я далеко не блондинка, но половиной функций в новом планшете тоже не пользуюсь. Если честно, теми же самыми, что и в старом. Простой, но дельный совет. Прежде чем покупать новинку, подумайте как минимум неделю. Чем больше вы изучаете цены и характеристики, тем меньше у вас шансов выбросить деньги на ветер. Понятно, что для производителей бытовой техники это просто бизнес, ничего личного. Они всего лишь играют по тем правилам, которые есть. Но эти правила легко можно переписать в нашу пользу. Достаточно заставить производителей ввести обязательный минимальный срок гарантии на всю бытовую технику. Например, как на машины – 3 года. Достаточно обязать магазины принимать обратно технику надлежащего качества в течение 2 недель, как любые другие товары. А самое главное, нам самим при покупке надо руководствоваться здравым смыслом, а не эмоциями.